Юрий Солошенко. Слушаю вас. Юрий, как вы себя чувствуете, во-первых? Ну, спасибо. Дома чувствую себя великолепно. Я постоянно переживаю такие положительные эмоции, потому что я дома, к чему я стремился все, все это время. Поэтому сегодня mm -hmm. могу сказать, что я чувствую себя более чем удовлетворительно. Спасибо. Юрий, а вот это утро 14 июня? как это все было? Сейчас я расскажу, как это было, но я э, хочу сначала два слова сказать об этом парне, которого мы сейчас послушали, и все взволнованы его исповедью, которую мы слышали. Я четыре э, дня назад познакомился с этим молодым человеком, и я сегодня уже горжусь тем, что я с ним знаком, я э, говорю маме, не надо плакать, надо гордиться таким сыном. И мы должны все гордиться таким молодым человеком. И Украина имеет прекрасное будущее, потому что есть такие молодые люди у нас. И, Рена, ты должен понимать, что ты герой сегодня в Украине, и ты все делаешь правильно. В той ситуации, в которой ты находился, вряд ли кто-то мог бы поступить иначе. Так что ты себя не, не, не считай в чем-то виноватым ты, ты великолепный парень. Я тебе сегодня это говорил, я это повторяю. Окей. теперь, Савик, по существу заданного важного вопроса. 14 июля я, безусловно, ждал этот день. Я думал, 10 июля это состоится, потому что я читал в одной из российских газет, что наш президент сказал, что уже э, я могу сегодня сказать, вопрос решен, что и Сорошенко, и Афанасьев вслед за Надеждой Савченко возвратятся домой. Но поскольку это продолжалось 25 мая, я э, ожидал, что они это сделают своему национальному празднику. Но 10 числа не произошло ничего. А 14 утром открывается эта колонка, и ну, их называют вертухаи, конвоиры, наверное, я, не, я еще, так сказать, не знаю, как их правильнее назвать. Говорит Солошенко с вещами на выход. Ну и мой сокамерники, я решили, что, что это какие-то положительные э, сдвиги намечаются. Меня вывели в отдельную камеру, принесли мои вещи и сказали ожидай. Прошло какое-то время, это уже было где-то в 11 часу, снова пришли за мной и повели в кабинет э, начальника СИЗО-2 Ромашина. Я не знал, куда меня ведут, я не знал, где этот кабинет находится, но когда открыли, открылась дверь, я сначала увидел Ромашина, а справа увидел... Э, Виктора Медведчука. И когда я увидел его, я понял, что что-то происходит. И тут же Ромашин э -э, зачитал указ, где было лицемерно прописано руководство с принципами гуманизма. Я при себя улыбнулся и подумал, какими же принципами этот человек руководствовался, когда давал команду о моем задержании и удержании в течение почти двух лет содержании э, под, э, под стражей. Я убедился в том, что принцип гуманизма и Владимир Путин – это вещи несовместимые. Извините, может, неправильно совсем выразился. А, ну, после того, как зачитали этот указ, я расписался, Посадили меня в машину, я сижу ну, в вот, автозак, на такой более, так сказать, благородного вида, и, и спрашиваю, а где же Афанасьев? Я знал, что где-то в этом же Лефордера сидит, и Евгена Афанасьев, я с ним, с ним ни разу не пересекался, не встречался, там такие условия, что заключенные друг друга не видят, кроме тех что камерой. Ну, Дмитрий говорит, а он меня по ведет. Мы с ним обнялись как, как братья, а вернее, как дедушка с внуком. И, и, и после этого мы стали большими друзьями. Я заважал этого человека, я преклоняюсь перед его мужеством. Я слушал то, что он сейчас рассказывал вам. Я видел, как на это реагировала его мама. Как она стояла с глазами полными слез, это матери это пережить невозможно. Но будем я, да, надеяться, что им отольются мамины слезы. Мы всегда на это надеемся, что высший суд будет справедлив. Но приехали, когда мы к самолету нас привезли, и тут уже я увидел э, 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 пресс-секретаря нашего президента, І пані Гераченко, которая нам так улыбнулась, лучи залана, как будто вся Україна нам І Почувствовали ми тепло нашої страни, тепло нашого народу. Обнялись, зашли в самоліт, всі такі милые, добрі, красиві, всі такі гарні українці. І ми сказали слава Україні і прощай, німи та Росія. И когда пролетали над Украиной, какая она прекрасная, я вам скажу из высоты птичьего полета, какая чудесная наша страна, и какое это благо жить в этой стране, где дышится совсем по-другому. Я когда меня первый раз привели в Лефортово в следственное управление, я вам честно говорю, что я сразу вспомнил мелодию... Лебединое озеро, которое я услышал 19 сентября 1991 года, и испытал то же чувство, которое я тогда испытал, как будто тебе в душу плюнули, честно говоря. И, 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 и там все делается, чтобы возвратить вот ту, тот ГУЛАГ, хотя мне российские порядочные, очень заключенные, говорили, что в России Гулаг никуда и не девался. Ну и когда мы уже приехали... Довольно, это понятно, наши чувства, при, при, нас при, поместили в машину скорой помощи, привезли, куда открываются двери, двери выходите, а у, у двери стоит президент. Ну, это ж, тоже понимаете, какая от неожиданности и, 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 и дыхание перехватило. Ну, все, все было прекрасно, все было очень трогательно, все. И, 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 и мы до сих пор еще. Ощущаем это и, и переживаем. Я приехал, я еще и, и с женой как следует не поздоровался, потому что только с Киева родился, и пришел к вам, потому что я считаю себя обязанным э, средством массовой информации Украины и, и тем э, прогрессивным средством российским, которые постоянно за нас боролись, которые не давали расслабиться этим... Э, на нашим э, как их назвать лучше не знаю, потому как э, э, тюремщиком можно. Ну, наверное, так, да, потому что нормальных слов я не нахожу. Те, и... которые те, которые ни за что одели на нас, научники держали почти два года и не говорили все время от тебя, твое государство отказалось, тебе не хочет приходить консу, мы сообщали посольства, посольство, посольство никого не присылает, даже руководители банановых республик за своих граждан борются, а твоя страна за тебя не борется. Я ни разу не верил в это, я постоянно ждал, что и, и знал, что в моей стране ведется кампания за наше освобождение, и не, на один день я не терял этой уверенности, что я буду дома. Я, наверное, если бы я не, верил, не надеялся, я вряд ли бы дожил до этого дня 14 июня, который теперь считаю, честно, вторым, вторым своим рождением, потому что такое состояние было, что я сомневался, увижу ли я своих внуков, свою жену. Подумал, как 74 года ⁇ это серьезный возраст. и со здоровье не, не такое, что позволяло на длительную, активную жизнь и, и в хорошем здравии. Но сегодня я чувствую себя великолепно, Савик, отвечая на Ваш вопрос, снова, потому что я дома, потому что я ощутил вот это все, все тепло своей стороны, заботу, я всем Вам очень благодарен. Юрий, да. Юрий, вы провели в заключении 679 дней. Да, я это тоже считал, Савик, да. Это вы понимаете, я, как это все было, как меня арестовывали и какие улики были, это ну это в, в, в полном соответствии с лучшими традициями детективного жанра. Я, меня привезли в офис, куда меня пригласили, тут открываются дверь с шумом, всем оставаться на местах, ФСБ, влетают, там, лицом к стене, ноги шире плеч, там по ногам бьют, ставшие, забирают у меня два телефона, ложат в пакет какой-то, дают мне этот пакет, возьми свои телефоны. Я беру телефоны, а там какие-то в пакете какие-то бумаги. Я их бросаю, тут же это не мое, а у нет, это твое. Оказывается, там они какие-то уже секретные материалы подготовили, которые я как бы хотел я выкрасть. Материалы, которые были уже почти 40 лет есть в Украине, и, и те технические условия, которые мне инкриминируются, есть в изделиях, которые эксплуатируются годами на Украине. А эти изделия... В рамках программы по импортозамещению освоено на одном из предприятий Украины. Но тем не менее они даже не потрудились видимость правдоподобия создавать. Потому что они знали, что у них все пройдет. Они совершенно безнаказанные, что хотели, то и делали. Я, я написал более 40 э, заявлений и ходатайств, где обосновывал абсурдность обвинения и свою непричастность. Нет ни не одно. Ответа я не получил. Потом я а, по закону положенный принял или, или в крайнем случае в течение 10 дней такое, э, такой ответ направить. Я направил жалобу э, генеральному прокурору, а он мне ответил, на все ваши обращения вам предоставлены ответы, а от э, встречи с консулом вы отказались сами. Меня лишили фактически, лишили э, адвокатской защиты. И только уже когда суд начался допустили ко мне адвоката, которого, с которым заключили соглашение мои э, московские товарищи. Короче говоря, полный беспредел, беззаконие, вранье мне, э, когда уже заканчивался срок следствия, мне следователь сказал, если я вас оправдаю, это мне равносильно, что я пойду в отдел кадров за э, обходным листом и уволюсь. Я, в, вопрос вашего задержания решался на уровне руководства ФСБ и Генеральной прокуратуры. Ничего у вас не выйдет, никого вы ничего не докажете. Если вы признаетесь виновным, мы вам обещаем условное наказание и буквально на днях переводим нам на вас на домашний арест. Если вы не соглашаетесь, мы продлеваем... Следствие еще на полгода, за эти полгода мы подберем еще несколько статей и будем продолжать следствие столько, сколько вы не будете сидеть даже после того, как вас осудят по той статье, которую которая инкриминирует. Ну, и это оказалось сплошным враньем. Начальник следственного управления отдела сказал, что мой друг второй. Человек в Московском городском суде, заместитель председателя суда, я уже с ним переговорил, он спросил, сколько него лет, 74, так да, какие же вопросы, конечно, у него условное наказание и, и все такое. Потом еще раз подтвердил, вот я его поздравлял с днем рождения своего э -э -э зампредседателя Московского городского суда, он еще подтвердил, что никаких проблем с осуждением условного не будет и так далее. Ну, короче говоря, это все оказалось хроником, я на суде уже почувствовал, никто не... Во-первых, меня ни под какой домашний арест не отправили, а начали опять врать, что вот два генерала подписали, согласились, а директор ФСБ бортников возразил. И начали так вроде бы с такой обидой обморники, что взял там, мы все вроде согласовали, все договоры, но... А он зарубил это дело. А, ну, на да, суде я понял. Я начал на суде все рассказывать, как было. Судья так сидел и, махал, волевольство на со мной, а в конце написал, что все мои выступления восприняты критически судом. Поэтому суд э, признает меня виновным. Полностью, мою вину доказано, хотя никто ничего не доказывал, и не знали, что доказать ничего невозможно. Меня фактически под протокол допросили всего один раз. Я трижды писал заявление, прошу допросить с адвокатом, прошу допросить без адвоката, прошу допросить на полиграфе. А он меня спрашивает, а чего вы спрашиваете, чисто на полиграф? Я говорю, так вы же мне не верите. Почему я вам верю? Верю, а, а делаю по-своему. И, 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 если бы я, еще раз повторюсь, не, не верил что случится то, что случилось 14 числа. Я ожидал этого каждый день. И, и, и счастлив, что это случилось. Я бы, конечно... Не, я не знаю, как бы я там себе... Так я, я дожил до этого счастливого дня, когда я вот с вами, и я счастлив. Меня приехали внуки, встретили сыновья. Я сегодня уже дома. Это, это чудесно. Я, я думаю, я все... Рассказал и буду рассказывать, что все знали, весь мир знал, что такое Россия. Они там себя изображают белыми и пушистыми, они такие вот э, страдающая сторона там на юго-востоке. У них никакого там участия нет, постоянно Путин э, заявляет. А я сидел с офицерами русскими, которые мне рассказывали, называли номера воинских подразделений, фамилии военных, которых направляли воевать. И, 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 и я точно знаю, что если бы не участие не вмешательство России, у нас бы все давно было закончено, было, был бы мир на украинской земле. Но этот наш старший брат, пока он вот такой сильный, он нам не будет душить нас в своих объятиях, они не могут э, согласиться с тем, что Украина самостоятельное государство, что она делает самостоятельно свои шаги первые в независимой Украине. И их амперские амбиции не позволяют согласиться с тем, что мы уже не будем у них ни о чем спрашивать. И, и ваш коллега Петр Толстой заявляет часть России, которая зовется Украиной. Да, хватает. Это Толстой Не, вы имеете в виду, который ведущий на Первом канале. Да, который, да, который и, и покажет. Вот это дословно, я сказал, я запомнил это выражение, потому что до меня за, за сердце взяло. И это унипружительное название, незалежное, и, или э, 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 ценирова, в общем, издевательская фактически. Юрий, но ну, вас... Ну, не... я вам скажу. Но вас не пытали, слава богу. Слава богу, у ну... меня не так уже, и я ж тут же и представлюсь. Мне, у меня какое-то 84 года, это... Же... Yes. Нет, да все, вот пыток не было, довольно такие... Ну, даже, понимаете, они даже подчеркивают, да какой шпионаж, да, они, они все знают, все понимают. Юрий, Можно а скажите, Юрий, вот вы говорите, вы сидели с российскими офицерами, которые вам называли номера частей, а они-то за что сидели? Ну, они за, за то, что они разделяют наше мнение по поводу Крыма и по поводу вот этих действий на Юго-Востоке. Ну, их там и другие статьи инкриминировали, естественно, но за непоскушание, за... там такие уважаемые люди, родины я с большим уважением к ним отношусь. Мне там появились новые друзья, достойные люди. и Я буду продолжать с ними отношения. Я поддерживаю предложение о том, что нам надо всем объединиться до мирового сообщества доводить эту правду и добиваться освобождения наших граждан. Потому что никто лучше даст, не знает, как это не легко. Годы 4 месяца первых я сидел э, в камере, хотя меня и не били, но были месяцы, что меня не выводили из камеры, и никаких действий не было, я ничего не знал, куда, куда движется э, мое дело. Несмотря на то, что писал массу обращений и, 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 и среди ночи поднимался, мысли приходили, писал. Иди отправлялись, мне говорили, опер, который меня задержал что вы пишете, там все, кто читает ваши гадательства, все смеются над вами. Ну, смеются. Так мы будем писать. Вот есть и